В избе у далекого сродника гостил я однажды полдня. И лик Николая Угодника с любовью глядел на меня. Красный угол, иконы, а было в то время тяжелое. И я попросил, как во сне, святителю, отче Николая, спаси, помолись обо мне. О, сладкое таинство чудного! Вернулся достаток в мой дом. Я вышел из времени трудного и вскоре забыл о святом. В гостях у далекого сродника опять собралась вся родня, но лик Николая Угодника с укором глядел на меня. О, горькая снедь покаяния! Сидел я, почти не дыша. Я думал, что плоть и желание я выполнил все. А душа, душа словно полюшко голое. И я прошептал, как в огне, святителю, отче Николая, прости, помолись обо мне.